Здравствуйте, ребята. Помыл мотор Honda CR-V 2.0 бензин RD1. Значит, пиздатый мотор. Правда, чистый, все. Тут эти всякие вот, кстати, болтики рыжеют. Ну, вот такие рыженькие совсем были. Ну, обычный цинкарь. Поможет вам после моечки. Значит, вот он у меня цинкарь такой. Цинкарь. Вот такой лучше в спрее брать. Он, в принципе, недорогой там. Вот. Короче, значит, мотор помыли. Ну, сразу химию-то сюда просил, конечно. Говорю, блядь, ну, сделай по-человечески. И пошел курить. Прихожу, блядь, он уже ебашит давлением, блядь. Ну, зря, конечно. Зря подтраивал сразу. Вчера вот помыл. Значит, как подтраивал, в колодец сюда вода попала, вот, ну, достаешь эту, она была влажненькая, сейчас все просохло, она немножко влажненькая была в колодце, ну, не то, чтобы налила там воды, да, там просто туда, ну, да, ну, немножко вот попала, стекала по этой, она немножко, видать, коротила. Он начал, загорался чек, мигал, тух, блядь, то едет, то не едет, блядь, особенно газу даешь, она, блядь, чуть-чуть это. В общем, трамплер еще закрывайте, ребята, вот закрывайте трамплер сам, пакет какой-нибудь на него, ну что-нибудь, ну, просите сюда, вообще не лезть, плюс на эту фишечку. Я перед мойкой, конечно, все ВДшечкой, чтобы она выталкивала воду, все вот такие вот соединения я попшикал, тут, ну, тоже аккумулятор клеммы снял, все нормально, вот, ну, в общем, вот такая проблема, мойка двигателя Honda CR-V 2.0 может стать такую проблемку, может стать и в замену трамплера, проводов, надо будет и свечки заодно глянуть туда-сюда, ну, сами знаете, блядь, копеечку потянет, одно за одно, и как бы, ну, эта моечка, она ни к чему такому хорошему не приведет, поэтому, ну, самое внимание вот на эти моменты, все, больше, в принципе, ничего, еще можно, конечно, вот этот датчик, ну, отсоединить и скинуть датчик, и как бы, ну, ВДшечкой тоже там, может, в пакетик, там, гондон какой-нибудь на него накинуть. Ну, в целом, вот такая, такой вопрос. Ну, помыли, капот сгнил. Нахуй менять, надо не мыть. Значит, главное самое внимание, что вот эту вещь защищайте. Вот многие там пишут, что, блядь, это у тебя датчик ХХ, там, блядь, то это. Ну, короче, долбоебов хватает. Не разобравшись написать, это не помочь человеку. Вот, после моечки могут быть такие вопросики, значит.